Во-первых, мы, когда познакомились с нашими коллегами из Ужгорода, э, профессором Смоланко, э, мы начали говорить о том, что э, мы внедрили в свои клинике неврологические в Каунасе, и он э, очень заинтересовался насчет центра инсульта, который есть новаторский центр, потому что мы, поскольку только старт начали пять лет назад, и это новшество, все, которые... Вели себя, мы подумали, что можно будет э, тоже применять применить здесь, потому что не повторить те ошибки, которые мы прошли, что не получилось, как работает общественностью, с медиками, коллегами, как эта система должна работать. И наш опыт, он свежий. Мы каждый год наращиваем свои пациенты, которые получают новейшее нормальное лечение, тромболизм. И наш опыт, думаю, что важен для э, Ужгорода и э, всей Западной Украины в этом регионе, потому что мы называем, чтобы начать что-то, надо зажечь огонь, чтобы было и в сердцах, и в действиях. Поэтому наша делегация приехала поделиться, какие механизмы должны вступить, какие документы надо подготовить, чтобы это действовало, чтобы это было как бы законно преподано в области. Во-первых, чтобы все врачи, все медицинские подразделения согласно сообща работали на одну идею. Я как невролог говорю, что-то, чтобы все больные получили очень эффективное лечение тромболизом и другой еще есть тромбектомой. Mm -hmm. эта система э, здесь хорошая. Мы вчера э, смотрели отделение э, будущее приемного отделения, как работает, думаем, что это надо, надо делать первые ну, шаги сильные, потому что это если не будешь делать, это не получится. Теорически это хорошо выглядит. Все знаем, как надо работать, но когда в практике сразу по, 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 с, ты соприкашаешься с больными и родственниками, также с врачами, которые не всегда способствует помочь, потому что эта интенсивность, интенсивность работы увеличивается. Но ответственность перед больными, во-первых, есть. А другое, думаю, что наша, э, наш приезд здесь так бы, чтобы помочь нашим друзьям, ну, своей, своим опытом поделиться, это самое главное. Это, мы, не хотим, мы хотим дать то, что Mi uh, v sebi imamo.